И всем привет, дорогие друзья. И в этом видео я вам покажу опять Five Nights at Freddy's. Но ну, теперь это будет первая часть, вот первая часть игры. И в этом видео я вам покажу, как, ну как бы не бояться ее что ли. Ну давайте начнем. Нажмем лучше вторую ночь, потому что в первой никто не активен. И, ну, типа видеоурок что ли. Ну, а, ну смотрел я несколько видео на YouTube и решил выложить свое. Зачем мне звонить телефон? Я не могу, нам звонит телефон дай его так зовут а или телефонный человек называйте так так, где заяц ты меня слышишь слышу, слышу ну заяц ну пойдем та-да-дам -та Итак, так это Слышь, на месте, на месте, все. прохождение второй ночи с приколами. Ну ладно, зайца мы увидели. Чика на месте, эти, этот, говник Фредди на месте. А. Ух ты, я, кстати, только сейчас заметил, что здесь кекс стоит. А. о, круто, с глазами все. Я нажму тебя на нос, слышишь? Ты! И... Я хочу успокоиться, Гармония успокоиться Сейчас, Вот, да ты успокойся, сказал. Опа, ну. И все. там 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 Что? Опа, на Зая. Зая. Зая, дорогая. Зая, дорогая. Зая, дорогая. Зая, дорогая. Зая, дорогая. Зая, дорогая. Не, ну посмотрите на этого пухлого кролика, а. Не, ну совсем бурный. А, итак, Зая, дорогая. Зая, дорогая, где это наша Зая? А. Я бы офигел, что был бы золотой Фредди. Я просто бы офигел. Интересно, как я от него спастись? Так... А, да, надо сразу же одеться. Что-то со второй части уже куда А надо сразу. Надо сразу включить опять камеру Это типа его глюки, он же так сказал. Но глюки могут и убить. Почему? Кстати, я думаю, почему-то в том проходит, где плакат плакат висит. там вот проходит. Уй, а... ох ты! Занят! Мать его, ты где? Знаешь? Иди в попу, а? Попуас. А, ты ничего там ходил. Вау. Не знаю. Мне показалось, там собака без рук. Это, конечно, поэтому мне реально показалось, как там, что там собака без рук. Блять. Yes скучные, какашками. Так, такой И все. Все, канал. Только 4 часа, у него 37% зарядки. Это очень много. Кстати, то, что не боятся этой игры, я расскажу, как не бояться немножко Фредди в данном случае. Хотя это уже заезженная тема, все не знают, но все же я решил записать по-своему, что ли, как бы так сказать. Ну, просто смотрите, мой канал, я хочу, чтобы канал развился, потому что у меня только 10 подписчиков. Кстати, какие-то странные рисунки. Слушайте, я хотел сказать, я вот это сам, ну, не сам заметил, я с помощью одного видео заметил, где-то на какой-то камере, Чоп! Чуп! Чуп! Гоп стайл, гоп стайл. Посмотрите, кажется, здесь. А, ну тут всякие рисунки, это ерунда. И у нас осталось не сколько посадить заявки, но здесь все очень хорошо. Очень хорошо. Так. И давайте посмотрим на одну камеру. Это очень странно. Кстати, это чика на А, ну ладно, тут барабан. А, и... Если... а, кстати, это... Если бы нас сейчас убила лиса, ну ладно. Это потом.

ну ладно, на этом видео закончу, потому что это не летсплей, но если вы хотите летсплей по этой игре со мной, то, конечно, пишите в комментарии, я, конечно, буду снимать. Я, наоборот, буду рад, если вам понравится это видео. Если вы не оцените, то напишите комментарий, то я буду продолжать снимать эту игру. А ну, там, прохождение первой части, потому что ху, я снимал уже. Но мне... Если вы хотите, то, конечно, я буду снимать прохождение второй части. Но напишите мне в комментариях обязательно. А, обязательно напишите. Вот именно, вот под именно... Чика пропала. Пицца, пицца, пита, пита Ну ладно, на этом я видео закончу. Всем спасибо за просмотр. Если вам понравилось это видео, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Это реально поможет развитию моего канала. И всем пока. С вами был Влад. Всем удачи. Чика, на кухню, ладно. Всем пока.